Только 10 рублей. 10, 10 плюс 10? О, как? Оказывается, 20 рублей. Ну, давай, набирай. Не надо. Хочешь ты? Давай. Смотри, вот жадный. Да? Они вон почти ручные. Куда мы сейчас поедем? На рыбалку. На рыбалку. Черт побери, парень. Но мы с собой на всякий случай, даже если ничего не поймаем, сварили креветок, они у меня сзади. Даже какие-то лангустины нашли. А вон наша лодочка уже подплывает. Следующее включение прямо с борта. Вперед! Товарищ. Раз. За что-нибудь проходи. Прямое включение с борта рыболовного судна. Рыбалка начнется буквально через 15 минут. Посмотрим, что мы поймаем. Посмотрим на улов, который будем готовить. На следующем включении. До встречи. До встречи. Когда поднимаете, она переливается разными цветами. Синими, фиолетовыми, красивыми. Манит вас к себе. Сверху яд у нее, в иголках. Яд нейротоксин. Точно такой же, как у змеи. Если вы укололись этой рыбой, вас сразу... Похоже, мы на месте. Рыбалка началась. Пожелайте нам удачи. Ты рыбку поймал? Вот она, супер рыбка. Она переливается. Да. Очень хорошо. Молодец. Смотри, блестит. С первым уловом. Давай, еще отпускай. Она из ведра не выпадет, не? Наш улов. Ставрита. А ты какой там, папа, большой? Вот она жареная. Ну-ка попробуй. Там что, печка? Сковородочка, наверное. Очень хорошая. Так, а ну кыш, не витай над кораблем. Я его знаю. Прям как будто убить хотел ее. Я хотел повыше, а получилось ниже. А вы рыбкой попробуйте маленькую какую-нибудь вверх подкинуть. Да? На лету поймает. Главное и показать ей, чтобы она видела. Хм. Помахать за хвост ее, подержать немножко. А потом подкинуть. Не успел? Какую рыбку? Не жареную. Это нас над тобой смеется, да? Свечерело. Поели. Я даже насытился. Сколько Максим поймал рыбы? Не помню.
Каждый раз там каждую минуту говорю, что то 8, то 9. 11. Да, пусть будет 13. И папа 4. Да, ты больше всех. Еще забросить. Просто так. Давай чайку покормим. Приедет. Зачем? Ну, мы ничего не сможем с рыбой сделать. Ну а что, мы сначала ловили. Зачем? Это спортивный интерес. Все, порыбачили, возвращаемся назад. Поймали рыбку. Что-то даже пожарили, съели, уже наелись. Все довольны? Да? Да, очень довольна. Невыносимо, когда Ваня. 3 часа качки. 3 часа качки. Это замечательно. Ты доволен? Сколько ты рыбок поймал, скажи? 12, наверное. 13.